Люби, привет! Сегодня расскажем о новом билете за 49 евро, который будет действовать на территории всей Германии. Поехали! Мы с вами очень долго ждали этого момента, и вот он настал. Правительство Германии одобрило законопроект о введении общего единого билета, который будет действовать на весь транспорт на всей территории Германии каждом городе. Вступить в силу этот законопроект должен был в январе 2023 года, но сейчас его немного отложили. Мы ждем введения этого билета в силу в апреле мае 2023 года. Билет будет называться Deutschland Ticket. Детали и подробности будут известны чуть позже, но у всех у нас есть вопросы и кое-что известно уже сейчас. Что же известно? Давайте рассмотрим подробнее. Итак. Deutschland Ticket – это единый билет, который будет распространяться на все виды общественного транспорта, включая региональные поезда РБ и РЕ. Билет не будет распространяться на скоростные поезда Intercity Express и C и CE. Билет будет доступен по подписке, является персональным, и вы не можете передать его другому человеку. Вы также не можете взять с собой по этому билету велосипед, друзей или домашнее животное. На все это необходимо будет покупать дополнительные билеты. Так как билет доступен по подписке, это значит, что уже сейчас вы можете оформить подписку в БФУГ в клиентском центре или онлайн на общественный транспорт Берлина. Сенат Берлина подтвердил, что до начала действия Deutschland Ticket абонемент в БФУГ будет максимально льготным. Таким образом, вы сможете уже сейчас оплачивать самую низкую тарифную ставку. И как только Deutschland Ticket войдет в силу, ваш абонемент автоматически перейдет в Deutschland Ticket. Мы будем держать вас в курсе, поэтому обязательно подпишитесь на наш канал, для того, чтобы не пропустить важную информацию. Отправляйте это видео своим друзьям и знакомым, ставьте нам лайк, если мы вам нравимся, и пометайте, все будет добро!